Глупец. Ведь он на то и есть глупец, чтоб на краю не видеть край. Не понимать, когда настал конец. И продолжать все верить в рай. Не делать даже вид. Не замечать, что выпитый стакан уж пуст. Что ночью с неба звезды не забрать. А под ногами слышен хруст. Давать всерьез бессмысленный обет. Фантазии верит стрёмный мир. Их никогда не выпускать на свет, испив волшебный эликсир. Все шепчут тихо вслед. Идет глупец. Но так ли трудно помолчать? На теле слова каждое рубец. Не всякий может то понять. У правды острая бывает грань, как лезвие у палача, которому во след летит лишь брань. Он рубит головы с плеча. Но верит в справедливость, верит в суд, когда заносит свой топор. Так часто исчезал порочный люд в густом тумане дальних гор. Глупец, а кто же в этом виноват? Кто громко, гордо скажет «Я»? И молча, может быть, уйдет в закат. Сомкнутся небо и земля. Перевернется быстро каждый миг, и будет снова все как встарь. А сожаление сменит грустный шик, осядет грузно пыль и хмарь. Сверкать, огнем гореть или просто тлеть, порой то не нам решать. Решать не нам, где горизонт, где твердь. Когда терпеть, когда сбежать. Когда идти в бессмысленный занос, зажав в кулак огромный страх. Найти пути в страну волшебных грез, в своих кошмарах или снах. И я глупец, и я порой горю, внутри сжигая весь пожар. Слепую продолжаю вновь игру, под громкий грохот от фанфар. Мне хочется, чтоб треснул твердый лед. Ищу тепло в чужих сердцах. Глупцу однажды, может, повезет, останется в своих мечтах. С протяжным скрипом распахнется дверь, и побежит по полу свет. В нем растворится мигом страшный зверь, изменит сказка свой сюжет. И каждый шорох, каждый слабый звук создаст прекрасный новый миф, без сожалений и без снежных вьюг. Я здесь, а значит, снова жив.